Когда я был маленьким мальчиком, у нас в семье была собака. Однажды в сильную грозу я, испугавшись сильного грома, со страху побежал в комнату родителей. Я тогда увидел, что они спят. Чтобы их не будить, я аккуратненько лег к ним в ноги. «Рекс, блядь, пошел нахуй!» Заорал отец и пизданул меня ногами. Да так, что, пролетев полкомнаты, я уебался о рядом стоявший шкаф. После этого гроз я уже не боялся.